У меня с детства была кошка, это был, наверное, мой лучший друг в детстве, поэтому, понятное дело, у меня присутствовало общение да, с животными, и я знаю, что такое ухаживать за животными, я знаю, что такое брать ответственность на себя. Но в 2009 году, когда меня взяли в сборную Украины, мне пришлось попрощаться с моим любимцем. Но вот с того времени, да, мне действительно можно сказать, было одиноко, потому что я сюда приехала, жила без родителей, без лучших друзей поначалу. Для меня была столица, город Киев такой чужой, я, в принципе, ничего не знала о Киеве. И, конечно, бы не помешало бы мне иметь на тот момент собачку, либо кошечку, но вся, вся концентрация была у меня на тренировке. Сейчас, конечно, у меня огромное желание, особенно вот сейчас я послушала рассказы Амадора, вот всех, правда, мне еще больше, наверное, захотелось а, приютить именно почему-то, даже не купить, а приютить домашнее животное. Ну, потому что это действительно, когда ты особенно приходишь после тренировки, уставший, ты ничего, в принципе, вообще не хочешь в этой жизни. А когда ты увидишь вот эту вот мордочку, самую самую, не знаю, самую счастливую на свете, понятное дело, усталость пройдет, и настроение поднимется, и появятся новые силы даже на дальнейшую э, завтрашнюю тренировку. Поэтому даже с точки зрения да, спорта в этом тоже можно найти своего рода мотивацию. Mm -hmm. Поэтому mm -hmm. я очень загорелась.